С 1 января 2016 года в Москве вступила новая редакция закона о тишине. Согласно новым правилам, днем с 7 утра до 23 нельзя издавать звуки громкостью выше 40 дБ, а ночью с 23 до 7 не более 30 дБ. То есть, например, 60 дБ– это шумная контора, а 50– это печатная машинка, где они, блядь, нашли-то их в 21 веке. Децибел вообще очень интересный, нелинейный параметр, и кто там его будет измерять и как, непонятно. Это означает, что несмотря на все штрафы, все как хуячили стиральными машинками с музыкальными центрами, так и будут. Если у меня шумная машинка или пылесос, что же мне их теперь выкидывать, что ли, из-за мудацких законов? Очень забавными мне показались пассажи о ремонте. Там громкость инструмента ну никак не регулирована. Зато по закону можно теперь джамшутить по выходным с 10 утра до 22 вечера. Вот мой сосед прям в 10 утра и начинает. Все по закону. Правда, оговорочка. Нужно делать перерывы, и общая продолжительность шума не должна превышать 6 часов подряд. Не знаю, как вам, но мне, например, достаточно одной трели перфоратора, чтобы проснуться с испорченным настроением на весь день. Хорошо, что появился тихий час. С 13 до 15 должно быть тихо, люди с маленькими детьми оценят. Впрочем, нормальные соседи, когда делают ремонт, обходят все квартиры и интересуются, нет ли там маленьких детей и когда они спят. По крайней мере, я так делал. Понятно, что интересы соседей, делающих ремонт, и отдыхающих противоположны, и к консенсусу они не придут никогда. Поэтому, наверное, видимо, придется по старинке пережидать. Ведь любой ремонт когда-то закончится. Ну а если совсем не вмоготу, то на моем канале найдете видео о звукоизоляции и персональной защите от шума. А законы все эти, как обычно, не рабочие, потому что как их применять, непонятно. А что касается предложения переехать из многоквартирного муравейника в частный дом, то в этом скворечнике тоже ведь заебись. То соседская газонокосилка с 7 утра и до обеда, блядь, ебошит, что хочется ему ее в жопу запихнуть. То дети орут, и этот вечный легкий звук циркулярки. На другом конце села. Блин, жена заржала. Вот уж тишина так тишина. Если же поселиться в отдельно стоящем доме где-нибудь в лесу, то по этому самому лесу, по самому дому нужно будет ходить с ружьем. И желательно с этим же ружьем под подушкой спать. Времена, знаете ли, нынче неспокойные.
Я записываю.